Я вам хочу сказать, не в пользу подвеска, мне его высший суд это решение. Мы, да, мы Направили вот да, на новое рассмотрение. Поэтому судьи наши по каждому делу стараются разбираться. И там, хоть есть где-то малейшее основание, чтобы защитить права людей, которые не интересно обманывать. И там суды принимают решение все, в пользу этих людей. Но, к сожалению, вы же понимаете, у Подейска штат же юристов работал. Поэтому ж, вы же понимаете, как там составлены правовые документы. А для нас же, для суда, ж, в первую очередь, где-то доказательство. Поэтому, если у суда нет никаких доказательств, суды, вы, вы не представляете, как каждый судья переживает, вот входит ваше положение, в котором вы оказались. Но, тем не менее, нам их отменяют, отменяют, отменяют. И поэтому, может быть, в последнее время действительно вот много решений, которые пошли в пользу подвески. Лишь потому, что нам их все отменяет суд конституционной инстанции. В том числе, даже суд Верховный отменил нам приостановление. Мы приостановили спор, э, приостановили спор до разрешения другого спора, который был там в пользу гражданина постановлена, а не подвеска, так нам даже Верховный суд отменил тоже то несчастное приостановление. Поэтому... То есть нам надо ехать в Верховный суд? Ну, надо что-то делать, конечно. Надо, конечно. Ну, да, вот, как быть в этой ситуации? Да, вот, у нас были, Я... вспомните, мы с вами говорили, значит, был в отношении Подвейска приговор, да были там указаны в апреле 2016 -го, -го года были указаны квартиры которые были мошенническим путем по тем как бы квартирам там нет вопроса а, они были предметом да, рассмотрения уголовного дела предметом мошенничества там под всем, под всем тем квартирам решения могут быть только в пользу гражданина который да, был обманут мы тогда говорили что еще там 150 или сколько квартир э, тоже которыми он завладел машинническим путем, и второй эпизод тоже находится в прокуратуре Мадогана. Сейчас два эпизода уже в суде в Киеве. Ага, уже передали. Они а вот, вот, вот в передали, и в да, вот а, у ага. Мадина и Тиханова ага. два человека. Ага. Вот сейчас 11 эпизодов, 11, досудовая ага. ага. закончилась, мы уже ознакомились. Вот будут, может, на, следующей на этой неделе уже будут в Киевский суд передавать. Предавать. Значит, получается, эти, по этим квартирам тоже будут защищены интересы, даже если есть решения судебные по ним. То, а, по то суд, лично, я по... все проиграла. Теперь вот буду ждать оболонного. Вот правильно. Это будет являться. Сейчас я Это будет являться основанием для отмены для отмены пересмотра этого решения по Это да, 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 но, да. Оставлю, если будет приговор. Но он но всегда мешает, мешок, и ждем теперь. этот приговор. Теперь ждем этот приговор по этим квартирам. Теперь по тем квартирам, которым, по которым нет уголовного дела, вот там только мы можем принимать решение выходя из гражданских правовых отношений. Если ну, есть да, что. -то... Недавно у Светы были уже. Что? И приняли вы. Ну, она приняли все в его пользу. Вот 27 сериала, Сирица она августа. хотела. Э, я подала в Сиринию. Вот адвокат мой подал. Первая инстанция, апелляция, все? все отказали. Все отказали. Я собственница. Все. Приложили все документы. Все баугазы. Все. И все равно вынесли решение в его пользу. Сейчас я буду подавать касацию, естественно. Буду жалобу касационную подавать. Ну а как что, отказали, если вы собственница? А ну, вот я не знаю, знаю как? почему отказали? Да. Вот я хотела, вот я пришла к вам, а почему Вы надо глянуть решение. Почему? Надо глянуть решение. Потому что судьи не видят нарушений. А да. ты мне давала да. И по сразу. сейчас у меня в вот в своих квартирах. Но квартира, на посуду я вселена. Ну, квартира находится под сигнализацией. Он меня не пускает в квартиру. Я приезжаю, открываю ключами, он мне дал ключи. Я на официально суд Если есть суда, По которым вот еще не делать сигнализацию. Значит, надо вот вызвать работников милиции, присутствие милиции, чтобы они составляли, что у вас нет препятствия к тем же помещением, куда вы вселенной. А не а ты, не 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 Я не прошу прощения, девушки, можно одну секундочку? Девушки к нам обратились, то есть и помочь юридическим да, да, консультациям да. и так далее. К вам конкретно какого плана вопрос? То есть сейчас все дела объединены, они ага. переданы на рассмотрение Киевский районный суд. Уголовные, уголовные, да, уголовные дела. Да, У ну, вот, э, девушек да. есть подозрение, что дело это будет рассматриваться либо очень долго, либо будет затягиваться, либо будут еще какие-то э, инструменты давления там, с другой У -у -у. стороны на суде и так далее. Мы знаем, что э, грошева является куратором Киевского районного У -у -у. суда. Да, я То я есть. есть как можно с вами э, наладить какую-то такую диалог, что ли, можно так сказать, чтобы в дальнейшем, если будут какие-то возникать вопросы по работе Киевского районного суда, чтобы непосредственно к вам обращаться, а к куратору, либо как-то это можно было воздействовать на Киевский районный суд, ну, конечно, если такие риски ну, ну, будут. Ну, вы ну, вы же сами понимаете, что воздействовать никак не можем, но что касается срока рассмотрения дел, может быть диалог, но на ну, это Методическая внимание, помощь, в том числе в том числе, это самое, без вопросов, я то есть мы напрямую. С тем, связываться. Что касается рассмотрения. Что касается гражданских дел, я говорю, тут можно только говорить по каждому конкретному делу. Потому что это же не то, что там пришли все вместе, все вместе заключили один договор займа, например. А это по каждому конкретному делу, по каждому конкретному делу законодательства, ну, по каждому конкретному делу какие-то разные доказательства, поэтому тут надо исходить из каждого а когда мы будем узнать уже точно, на каких из судей будет расписано, то есть какие будут сроки, даты, да. то есть чтобы можно было встретиться но еще раз, я говорю все можно, нюансы. Конечно, но... Потому что я прекрасно понимаю, мы что я повлиять на это да, на данный момент, в диалог, и не в открыты, и в этой ситуации, когда люди остались без жилья. Ну из-за ну, из из чего? Там, Потому что, когда эти пять квартир уже ходили впереди нас, да, данные, да. и год да. раз апелляция была, то судья, то сейчас... судья не понравился, да, то судья не понравился, отводы, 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 и наверное весь апелляционный суд, <клес> все тройки уже прошли. А я скажу, это Но это же почему оно так еще и получилось, что у нас же в судебной палате типа, по уголовным делам было 48 судей осталось 15 судей или 14, даже 14 судей. Я, оно ж судью в отставку, дело, один судья выпадает, начинается все сначала. А да он пока И, это все шло, он делал свои да дела. Да, еще, ну, ну вот он, он же кроме этого не успокоился. Он же фирму организовал. Э, понимаете, наши квартиры, вот у моя квартира два ареста. И, и все равно под арестом квартиры он берет, переписывает на фирму недвижимости. 90 объектов он взял в конце 2016 года. Все были арестованы, мы с прокуратурой на все квартиры наложили арест. Аресты. Пока не, уголовное это дело не закончится. Он берет все равно... Едет в находит, находит нотариуса Санухину, когда а вы Ивановну, да? и там заходит в реестр, переписывает часть квартир на фирму, часть квартир на Мою на Мои удовольствие, удовольствие. Да. Мы были собственниками квартиры, как и готовы дальше, как бы это. Ну, что же это такое делается? Ну, не да, принимается реестр, у вас реестр, не в реестр, не в реестр не говорит, не нам, на вселении, а говорит, папа. <связывали> ну, уже начали залить 388 ну, ну, это незаконно ну тоже не почему-то прокуратура нашла так, только в его собственности две квартиры не на нем и одну на Беспал а, арестовывали 200 объектов вот было 200 когда первый приговор это был арестовывал, что и апелляционный суд арестовывал да, а мы же налагали А при да, ареста а, да, а мы же налагали арест. А куда вы идите, если А в нашла только две квартиры, задорожная, на момент вынесения да. приговора, задорожная Все и водородная? суда он осужден. Три квартиры, а те остальные 190. Вы понимаете, ну совершенно правильно, что вы привлекаете общественность. Да, сумму, конечно. Данное правоотношение, потому что все действительно не так просто. Если вот вы говорите, что наложено апелляционный то да. в арест, они... А если это, это не явно незаконно. Поэтому а даже вот из этой пятерки человек, там есть Козловская женщина, все, она выиграла уголовку, признали факт мошенничества. Среди пяти дел. Все, в этом же апреле 16 да. года. Он берет ее переписывает. Нет, ну сто процентов незаконно, сто процентов. Ну, не я вообще не понимаю. Это, это, это Приходит по городу. Надо И, спаривать. Ну,